Всем привет, всем доброе утро. Всех поздравляю со светлым праздником Пасхой. Всех православных с вербным воскресеньем. Желаю всем всего самого-самого хорошего и самое главное мирного неба над головой. Разрезали мы наш кулич. Вот так вот он выглядит в разрезе. Сейчас я вам покажу. Смотрите. Сегодня какой день уже? В четверг я их пекла. Смотрите, он еще свеженький, мягенький. Это я вчера порезалась, когда шинковала морковку, как всегда. Мы собираемся к Карине. Крашеные яйца, которые вчера красила. Эти пасочки я сегодня повезу детям. Ну, к Карине же мы едем. Загрузили мы машину. Всем еще раз привет. Всех поздравляю со светлым праздником Пасхи. Мы уже собрались к Карине. Папа делает последнюю проверку всей машины. Алло, с праздником всех. Я даже веста не взяла. Да? Тебе же тепло? Ну, мне тепло. Вот. Я папе говорю, я Володе говорю, куда ты одеваешь теплый свитер, жилетку? Он мерзнет. У нас на улице хорошо. Знаете, я когда утром выходила с собаками гулять, ветер был не такой холодный. И было намного прохладней. А сейчас хорошо, самое хорошо так. Короче, у нас сегодня с утра. У тебя зуб сейчас как? Ну эти таблетки помогли. Короче говоря, я проснулась в 7 утра. Володя сидит такой, говорит, найди мне врача зубного, к которому можно сегодня поехать насчет зуба. Я полутра просидела, искала. Нашла открытый во Франкфурте. Ну, к тому времени он выпил таблетку. Я говорю, ну что, поедем во Франкфурт? Ну, не поедем, а поедешь во Франкфурт к зубному. Там 24 часа, кстати, у кого такая проблема, я нашла такой праксис зубной, который 24 часа в сутки работает. Причем каждый день. И всегда 24 часа. И в субботу, и в воскресенье. Короче говоря, если у него что-то будет... если у него зубом будет хуже, то мы можем и на обратной дороге, да, Володя, заехать к зубному. Ты взял свое? Там только карточку нужно медицинскую. Все, поехали мы. Ну, это хорошо. Все, поехали. Смотрите, у нас уже рапс цветет вовсю. Что ты хочешь? Очки здесь лежали. Ты же уже доставал какие-то. Какие вот эти? Еще другие были. С огнем, как твои. С каким огнем? Вот здесь вот. Такой, как... У меня нету никакого огня. Володь, здесь больше нету другой. Что? Я хотела спросить, куда они потом рапс девают, который растет в Германии, и от которого нам надо каждую весну потом окна мыть. На солярку пускают. А почему не делают рапсовое масло, если у нас сейчас... Ну, есть же рапсовое масло. Где? А я говорю, они делают рапсовое масло и дизель. Зайчики стоят. У них здесь всегда зайчики стоят. Мы уже в Грюнштадте. Мы, конечно, уже опаздываем немножко, потому что наш папа очень медленно ехал. Сейчас будем сверять бензин, сколько стоит в Грюнштадте и сколько стоил у нас. Это я Володе доказываю, что здесь всегда дешевле. У нас мы проезжали, заправку было 2 евро, да? Наш. Наш. Но я потому что только наш вижу и дизель, и дорогой. А вот этот вот, который 95 какой? Плюс, или как он называется? Супер плюс мы никогда не Нет, заправляли. это не наш, а который вот самый дешевый. 95-й. Ну вот. Нет, который какой-то вот этот экологический или какой. Где больше вот этого
Е10? Е10, да, вот что я хотела сказать. Здесь в Грюнштадте всегда намного теплее, чем у нас. Ну, как намного? Градуса на 2, на 3, а чувствуется, что прям просто намного у них теплее. Володь, аккуратно. И дорога не расстрояется. И дорога не расстрояивается. Не прикалывайся, блин. Так, где эта заправка? Ты мне скажешь, я заеду. Да, я скажу тебе. Сейчас. Тут сразу 3 заправки. А Аккуратнее. что, это этот? Родсайд, кафе, это кафешка открыта. А, Автохаус Ауди. Что здесь? ну, это сейчас уже все нам не актуально. Я, как говорит товарищ Петросян, das ist fantastisch Preis. А, это уже для... Это для... Здесь мы Это для заправляемся? беженцев. Нет, подожди, самое дешевое это зеленое. Так, Оли? да. Супер плюс. Ойра 97. Не супер плюс, а супер. Ойра 97. Наш тут сколько? Ойра 95. Вот смотри, на 5 центов. Володь, ну ты заехал не туда. Да я не знаю, куда я Ну заехал. потому что вот там другой заезд. Ладно. Все, сейчас заправим. Сразу полную затаривать. Да? Насколько карты хватит? Вон Саша пошел. Тоже Саша пошел. А Да. что он туда пошел? А, да, вон их машина серенькая стоит, да? Так что он у нас спиной, наверное, где-то попал, да, в кадр. Нашей карточкой обыкновенной расплатись. Не Я свои. могу заправить свои. Ну, у тебя там денег мало. На бензина полный залить. Смотри. Ой, как тяжело с этими мужчинами. У нас просто никогда такого бензина не бывает по Ойра 95. Поэтому я и говорю, заправь сразу полный бак. Ой. У нас просто никогда такого дешевого бензина не бывает, поэтому я говорю, заправь сразу побольше. Ну, какая женщина симпатичная. Сейчас на заднем плане пройдет, не знаю, видно будет, нет. У нее даже туфли такие же в цветочек, как и платье. Некоторые немцы здесь красиво одеваются. Так, зять пришел. Здорово. Халё, Алло, тетя. халё, Фройостон. А, вы снимаете? Я да. А тебя, наверное, не было видно, или тебя видно было? И я думаю, что его вида, наверное, не было. Пусть со спины его можно снять. Что говорила-то? Я говорю, вот. А им на работе просто карточку дают, на которой один раз в месяц приходит 40 евро. И он обычно с этой карточки всегда заправляется. Ну, еще у них такая программа, не знаю, шеф им такой, как подарок, что ли, делает. Каждый месяц. Ну, как премия это у него такая, знаете. И когда, ну, если они там где-то что-то проштрафятся, то тогда им не дают эту премию. И вот у него там собралось немножко. Ну, он Сабрине в прошлый раз заправил машину. И говорит, я на нее заправлю. Я говорю, Володя, у тебя там денег как-то мало получается. Лучше бы нашей карточкой заправь. Интересно, сколько он? 77 евро. Интересно, сколько литров? Сейчас посмотрим. Сколько литров ты заправил? 39 литров. 39 литров. 77 евро. Вот. Ну ладно, ничего не поделаешь. Без бензина мы тоже никуда. Держу в руках книжку, потому что заезжали к Эрику. Эрик передал книжку Софийке. Вот такую вот. Наверное, она заказала ему такую книжку. Свои подарочки я вам... После вот этого видео, я просто вчера этот кусочек немножко сняла с подарками, но я вчера специально не хотела показывать видео, потому что Карина смотрит, знаете, дети иногда заглядывают ко мне на канал. Я думала, они так просто зашли и вышли, а в прошлый раз я заметила, что Пауль прям так лег вот так вот и сидит, говорит, Ома, я тебя смотрю. Я говорю, ладно, смотри. Но мы там, где гуляли, хорошо, где вот на природе, когда они у нас были. Тогда мы гуляли, и он сидит такой, я, говорит, тебя смотрю. Я говорю, ну смотри. Ладно, сейчас Володя расплатится, и мы поедем. Я купила Софийке вот такой вот купальник. Я почему купила купальник? Потому что она хотела.
купальник, потому что мы уже один покупали, у нас не получилось. И Пауле вот такие же тоже штанишки, тоже купальные. Это буду завтра дарить. Все, расплатился? Да. Держи этот чек. А это вот тебе. Она мне дала. А я тебе даю. На заправке дали зайчика. Да. Я не кушаю. У тебя Спасибо. у тебя внуки есть. Один, да? Иди скажи, что у тебя двое внуков. Как ты им сейчас дашь? Одного зайца, что ли, пополам поделишь? Если я сейчас Щас опять будем к ней ключи. зайду, она меня не так поймет. Сейчас будет ключи искать. Еще что-нибудь даст. Тебе, Володь, не жарко? В шерстяном пуловере. Поняла? Еще что-нибудь даст? Ну, Ага, здесь так не дают. она такая хорошенькая. Да, ну, брось, представляете, да? Вот представляете? Так что пишите, Представляете? мальчики, пишите мне хорошие комментарии. Представляете? Бессовестный. Даже если хоть что-нибудь представляй. Я тебе правду сказал. Ну что, она хорошенькая? Хорошенькая. Турчанка обесвеченная такая, беленькая. Обесвеченная. Турчанка беленькая. Да. Ну надо же. Оказывается, вы знаете, кто моему мужу, оказывается, нравится? Видите? Обесвеченная турчанка. Я тебе сказал, что она хорошая, она не страшная. Володя, женщина страшная вообще никогда не бывает. Ну ладно. Хоть не, какая. Не напуганная, вот так скажу. Напуганная. Ой, елки. Ой, что это ты-то, блин, в дырку какую-то заехал? В хорошую дырку я заехал. И что ты так? Хочешь, чтобы на тебя красиво посмотрели? А что ты мне ухо постоянно какое-то одно показываешь? Да ты как на я раздетая, а ты как на Северном полюсе. Одетый. Ты же Потому ничего что не я говоришь. со своей спиной я боюсь простудиться. Так быстрее простудишься. А нет. Вчера мы когда работали, тоже ледяной Какая ветер. красивая БМВ. Где? Тут золотая поехала. Вот видишь? Вижу. Но это сейчас уже не для нас. Это для нас уже как в сказке. Для нас. Наверное, эти машины сейчас знаешь, для кого стоят? Для кого? Для бешенцев. Ага. Точно. Надо пару раз. 44 миллиона один выиграл. Да ну. Лото, да. Ну, уже опять теперь поздно играть. Все, короче, это, что было, он, короче, разыграл. Молодец. Мне так рада за таких людей, которые что-то в своей жизни Я знаю, если выигрывают. это правда. Ну, Если не болтология. Ну, если блядь. выигрывают, то вообще-то это везде говорят, что выиграли. Больше Да. никто не этого, ни 5, ни... Поняла, Ну, да? короче, он джекпот взял. Он взял Один. джекпот 1,44 миллиона. Молодец. Я рада за таких. Я тоже. А еще знаете, за кого я рада? Сейчас, если скажу, вот я еще рада, если кто-нибудь какой-нибудь банк ограбит и их не находят. Я тоже за них рада, что им повезло. Так, мы за домом встанем там, да? Мы прям встанем вот тут, где всегда стоим. Сегодня же выходной. Там же какое-то бюро. Вон Сашины уже родители приехали. Вот рядом с ними, вставай вот сюда. Все. Подожди, чтобы тебя видно было. То потом будешь страдать, что тебя не видно было. Все, мы приехали. Со всеми сумками, со всеми подарками. Со салатами, шашлыком. В общем, короче, со всеми запасами. Тортик я тоже не забыла. Пасху я сюда не брала. Потому что... Ну, детям, естественно, взяла. А большую пасочку буду дома кушать, потому что я люблю, когда она высохнет, и потом как сухарики со сладким чаем. Очень-очень вкусно. Ладно, мы уже заходим. Здесь их квартира находится. Все. Если будет возможность, вам еще поснимаю. Если нет, то значит нет. Какая красота! Подожди, Софийчик, я сниму красивый ваш стол, который мама сделала. Карина, а вот это что такое интересное? Вот это вот хлеб. Это ты хлеб такой сделала? А я не знаю. Красота. Взял. Слышишь? Подожди, я сейчас быстренько сниму тут такой красивенький стол. А это свежий салат просто, да? Это кому купили? Вкуснятина. А вы как яйца красили? А? Подожди, я посмотрю ваши яйца.
Карина с Софией. Она в салфетке. А, в салфетке красили? Ну, она их собирает. Софийка? Молодец. Ну, какой красивый. Красивее, чем у меня в рисе. А, Каринин мобильный огород. Видите, она себе такую высокую грядку купила. А что вот это, Карина? Вот это... А вот это вот ее... Сейчас, Софичек. Это мексиканские огурцы. Дети любят. Вот такие вот они масипусенькие растут. Карина их любит. Покажи. Это цветок. И с него можно пить. Но это этот... скажи мне. Не знаю. Мята. Да? Не знаю. Мама, смотри, как Соня висит. Смотри. Да, подожди, я сейчас сниму. Вот, Я еще маму смотрите, сделала. ей Саша какую сделал. И покажи Такую новый полочку. фламинго. А это у вас новый фламинго? А где другой? А, ну ладно, я сейчас посмотрю старого. Это ей для клубники Саша специально сделал такую. Видите, как они сделали? Такую пирамидку из клубники. Тоже уже цвести начинает. Это Каринкин Роки бегает. Да? Софийкин. Да, Роки? Ну. А нюхает Соню. А это у нее помидорки. Она посадила. Это перец. Но она уже выписывала, уже готовая рассада ей пришла. Мама, я хочу тебе танец Дай, подожди, я вот так покажу. Вот у них квартира вот с таким двором. Классно, да? Я Нет. хочу тебе танец показать. Ты хочешь мне танец показать? Сейчас. Смотрите, какой у нас аппетитный шашлычок. Это только первая партия, потом будет вторая. Ребенок 14 лет. Какой ты это сказал? Якуза. Якуза японский, короче. Такой у нас аппетит. Ну, и он уже так классно смотрится, уже прям кушать надо. А это продолжение Карининого огорода. Малина. Ну смотри, у вас уже малина с этими с листочками. У нас нет листочков на малине. Я знаю, что у вас теплее. Она даже физалис посадила. Да, зайчик. Классно, блин. А вот это что? София, вот это что за деревце? Это не знаю. Надо у мамы спросить, потому что я что тоже не знаю, что это за Может быть, деревце. это еще на малина. Ну, что-то странная малина, это листики какие-то другие. Мне нравится их квартира, очень классная. Детям качельки. А это София сказала, что она... А Софийка сказала, что она этого зайчика маме подарила. Она в школе делала, видно. Всем с праздником. Всем привет. Алло. И с праздником. Фрой Остер, можешь по-немецки сказать? Просто. Следующая партия шашлычка. Подходит, девочки, вот так, и мальчики. Вот так смотрится шашлык, который маринованный на хлебе и на сое. Видите, какой аппетитненький. А вкусный. Кто уже делал по этому рецепту, пишите в комментариях. Ну, чтобы другие тоже читали. Очень вкусный шашлычок. Сейчас мы пойдем следующую партию кушать. Да? Ну, а японский как? Японский был очень вкусный. Прям шикарно вкусный. Прям горечь была, как я люблю. Карина катается на качели. Да. Да. Всем привет. Че еще? Мама меня тут заставляет всякое говорить. Блин, зачем ты так Она говоришь? меня взяла в плен. Ага. Всех с Паской. О, чуть Софи не врезала, нет, блин. Нет, ты чё? Нет? Нет, ты чё? Ой, ты у нас прям девочка девочкой. Карин, ты уже так сильно высоко не катайся, то я так... Телефон сбить. Нет, телефон-то не страшно. У меня все закрыто. Да, закрыто, Я закрыто. знаю, что всё закрыто. Как Я сегодня всё- хорошо, да? Да, хорошо. Сейчас немножко Мы- покатаемся. Да, потом- мы... Чё, потом Это... кофе, чай. Да, кофе, чай Я попьем. думала, ты всегда говорила, что ты слишком тяжелая для качели. Видишь? Она уже похудела для Да. качели, чтобы ее качеля выдерживала. Да? Да. Мама, ты? Да. Ты будешь опять прыгать? Вон, иди. Ладно, мы Крутись, будем дальше скакалочку крутить, чтобы София прыгала.
Каких красивых зайчиков Карина напекла. Мне нравится синяя. Это что за тесто? Какой? Кварк-эль. Какой? Кварк-эль. А, это на твороге? Мгм. Ну, классно. Я тебе покажу, как вот Да, я еще в субботу Саше... Не, в субботу сказала. Вчера Саша, чтобы он мне Игаль где нашел форму зайца. А это он еще и зайцев искал? Где нашел? В Гофланде, по-моему. Повезло бедному Саше. покажу мне давай. М, Я. Какие красивые. А что ты глазки не сделала? Это задний вид. А, это задний вид? А где хвостики тогда? Нету, мама. Надо было вот сюда приделать хвостик. Но ты же всегда до меня докапываешься, поэтому я решила докопаться. Какие конфеты мне подарили. Прям именные. Ну, из Праги. Спасибо большое. Карловый Вар, да? Он идем. Ну, с Чихая. Да, з Чехословакии. С Чехословакии. Мариенбад. Ну там Карловы Вары и Мариенбад рядом они там. Подожди. Сейчас пару. Такие, потом будем пробовать. Как громко. А это что ты распаковываешь? Ну, хватит есть. Да. Это что, вам с Италии подарочек привезли? Да, друг был. В Италии? Он привез много, он привез еще я не знаю, он Сицилиан, по-моему, был. Он привез из фисташек еще крем. Крем фисташковый? Да, потом еще сами фисташки привез, потом еще вот это вот и Двоих детей везла с собой. Покажи. много привез. Вот. Миндаль. Это миндалька. Ну да, вкусняшки. Ну, всякие вкусняшки нам привез. Вот А я. это можно без зубов остаться. Знаешь, да? А это я вам сейчас. Это ты нам дашь? Это папе надо. Это я тоже еще не пробовала. Вкусненький. Папа заправил доченьке машину. Да, Саврин? Все. Сколько на этой земле виноградников. Все виноградом засажено. Мы уже отгуляли, мы едем домой. У нас время уже 6 часов, да? 6 у нас? Без 10 6. Поэтому это видео вы увидите завтра вечером. Потому что сегодня я его уже не успею смонтировать, пока мы до дома доедем. Мы так хорошо погуляли. Такой был вкусный шашлык, потому что Карина... Посидели спокойно, Это погуляли называется. семейным кругом. Ну что, погуляли. Сидим мы каждый день. Гуляет в канале. Поняла? А что, мы так ха-ха-ха мы не делали? Мы сидели, мы А мы- смотрели на внуков, как они Мы дурачатся. не смотрели на внуков, мы прыгали в скакалке. Тоже пойдем. Мы погуляли, поели вкусный-привкусный шашлык 2 видов. Потому что Карина с Сашей мариновали. То, что я мариновала, Карина там еще столько наготовила. Короче говоря, мы объелись. Торт даже было кушать некуда. Но мы все равно хоть по маленькому кусочку скушали. Сейчас мы еще заедем. Не заедем. Заедем. К Эрику. Ну, заедем. Отдашь ему. Да, я Эрику взяла, я другое имела в виду. Ну все, на этом я буду заканчивать. Всем пока-пока и до завтра, мои хорошие. Пока-пока. Всем счастливо. Скажи до завтра. До завтра. Они надо мной издеваются. Одна все, ты меня заставляешь говорить. Второй тоже. Чего? Второй. Ладно, все, всем пока-пока.